Всем привет, друзья! Я записываю это видео совершенно спонтанно, потому что эмоции просто переполняют меня. Я получил долгожданную посылку, которую ждал больше всего. Вскрываю. И вот он, наш малыш, Blackview Explorer 1 Pro. А вот и наш малыш. Да, 640 грамм. Монстр. Задний экран. Кнопки боковые. И передний экран. AMOLED дисплей 120 Гц. Вот и задний загорелся экранчик. Непонятно, правда, как им еще пользоваться. Надо разобраться. Да. Кнопок полно, экранов 2. Так, ну сейчас посмотрим комплектацию. Что же здесь положили к этому телефончику? Так, ну а положили книжечка, ремешочек. На руку можно одевать. За телефончик цеплять и на руку. Рука моя сюда не пролезет, я не знаю, то ли под женскую. Непонятно. И защелка сделана в конце. Интересная. Должны дырочки быть на телефоне, куда этот шнурочек продевается. А ну-ка, ага, вот они, да. А ну-ка, сейчас попробую я. Да. В принципе, сюда он и заходит. Вот так вот. На удавочку можно цеплять и носить его, в принципе. Ну, пока в сторонку. Опа, загорелся. Уже можно тыкать пальцем. Так. 2 диода вверху. Это фонарик, наверное. Так. Ну и тут что у нас? Кабель подключения. Аккуратно уложен. И зарядка. 55 ватт. Не так-то ее просто и достать, я вам хочу сказать. Вот она есть все-таки. Да. Blackview. Зарядка 55 ватт. Ну и все. А нет, еще что тут? Какая-то пластмассочка непонятная. Наверное, что-то открывать, отсоединять или разбирать. Blackview написано. На этом все. Ну что, друзья, лесную избушку на месте проверим этого монстра.
О, наконец-то. Такая дорога тяжелая была. А какая погодка сегодня, это просто прелесть. Я ж забыл, я их скрутил. А теперь попробую их два сразу поднять. Тут одного стекла так и не было. Я взял с собой целлофан, если что, затяну. Не нашел дома стекла. Ну, пойдет так. Хорошо, что я их скрутил. Так бы я их не довез. Так, сюда их сразу под стенку поставлю. Потом буду с ними заниматься. Фух, тут камышом все. Камыш мешает здесь. Ну ничего, я думаю, справлюсь. Да, и тут же еще дырка. Это раму установлю, и нужно будет эту еще дырку заделать. Я думаю, там кусок пенопласта у меня должен еще остаться. И эту дырку нужно заделать. Ага. На крыше лед сплошной. И оно потихоньку стекает. Его бы, конечно, сбросить. Хотя он и тепло держит. В общем, посмотрим, как будет лучше.
Пепел еще, золу рано еще доставать. Или пепел, или золу. Тут уже пепел стал, а не зола. Ну что, начинает разгораться. Пока печка разгорается, домик оживает, хочу вам, друзья, показать одну серьезную вещь. Прислали мне на испытание смартфон Blackview Explorer 1 Pro. Слово Explorer обозначает исследователь. Так что мы сейчас его и исследуем. Что из себя представляет этот монстр? С виду настоящий танк. Весит больше полкило, 640 грамм. Да таким танком можно и бицепсы подкачать. Это надо, друзья, 640 грамм. Защищен по всем фронтам. IP68, IP69K и военный стандарт. Вот это вещь. Ну и сразу же хочу его сравнить со своим телефоном. Вот посмотрите, это мой телефон. Xiaomi Redmi 12S. А это Blackview Explorer 1 Pro. Вот это танк, друзья. Так, ну что, попробуем запустить. И сразу хочу сделать тест. Значит, включить одновременно. Кто ж быстрее загрузится, какой же аппарат. Запускаю одновременно. Ну-ка. Смотрим. Опа. Blackview пошел в загрузку. Мой еще думает. Blackview загрузился. Xiaomi еще думает. Еще думает. Да. Вот вам и пожалуйста. Только загрузился. А здесь, друзья, батарея на 20 тысяч ампер-часов. В моем телефоне здесь 4,5, около 5, я уже не помню, ампер-часов. А здесь 20 тысяч. Здесь 5 телефонов таких. Коробку в сторону. Продолжим. Плавненько так все крутится отлично. AMOLED дисплей 120 Гц. Стекло здесь Gorilla Glass. Не поцарапаешь. 5 класса. Ну, в общем, можно, конечно, поцарапать, если отверткой тыкать в него. Внутри тоже все по-взрослому, друзья. Ну-ка посмотрим, что здесь. О телефоне. Значит, смотрите. 16 гигабайт оперативки. 512 гигабайт общей памяти. Значит, процессор Mediatek Dimensity 7050. 8 ядер. 2,4 ГГц. Ну и оперативки, я вам говорил, 16 гигабайт.
плюс 32 можно добавить. То есть получается 48 гигабайт оперативной памяти. Ну и две камеры. Одна камера 64 мегапикселя и фронтальная 50 мегапикселей. Две камеры огромные. И емкость, как я вам уже сказал, 20 тысяч ампер-часов. Разрешение 1080 на 2460. Для карт навигации тут памяти выше крыши. Я не знаю, возможно ее заполнить или нет, эту память. Но еще хочу сказать, расширять можно эту память. И вот у нас здесь вставляется сюда, вставить или две симки, или симку можно вставить. И карту памяти. Карту памяти можно поставить до 2 терабайт. То есть своей памяти у него 512. И еще вставить можно 2 терабайта памяти дополнительной. Да, как я уже сказал, с этим же телефоном можно, друзья, еще и нырять. Он пыли водонепроницаемый. Кстати, им можно пользоваться как поwerбанком. Можно заряжать другой телефон. Сейчас я вам продемонстрирую. Вот смотрите, включаю сюда. Вставляю и вставляю и все, пошла зарядка. 58% идет зарядка. С этим телефоном можно ходить, быть в лесу практически месяц в автономном режиме. Он будет просто лежать, ждать сигнала или еще что-то. А если активно пользоваться, то, я думаю, не меньше недели. Да, кстати, здесь есть же еще второй экран, друзья. И на этот экран вы можете вывести что угодно. То есть, чтобы основной экран у вас не жрал, не забирал электроэнергию, можно пользоваться маленьким экраном. Или большим. Хочу сделать тест. Попробовать, как же снимает здесь видео камера и фото получается. Сейчас сниму фото, вид. Лес сниму напротив солнышка. Ну и, конечно, хочу снять видео. Да, кстати, снимать им можно в 4К. Ну а теперь тяжелая артиллерия, тепловизор FLIR. Как он работает? Включаю тепловизионную камеру. И наша печка, как вы видите. Включаю, можно еще и записать видео. Видите, какая температура показывает? То есть она красная, плита аж белая. Можно снимать видео. Можно смотреть, где есть утечки и холодные места. Где синие, вот видите, где окно, там просто синее все. То есть холод. Где горячее или очень горячее, там прям белое все становится. У Blackview Explorer 1 Pro, как и у большинства современных моделей этого бренда, разъем вот этот USB-C поддерживает технологию OTG. Что это значит? Благодаря этому, что у него батарея на 20 тысяч мАч, он выдает достаточно питания, чтобы раскрутить даже обычный диск. То есть мы сюда можем подключить обычный диск HDD, и он будет с ним работать. Только для этого сюда нужно будет подключить переходник. И еще одна фишка, друзья, это вот эта кнопка, которая может быть использована по назначению. Вот в данный момент я ее использую, вот смотрите, как фонарик назначил. Нажимаю. И вы видите, какой мощный фонарь светит. Выключить. Здесь получается два фонарика. Один вот этот, два светодиода. Это мощнейший фонарик. Даже днем видно хорошо.
Вот я включаю, видите, днем, как свет бьет. И еще один фонарик, который точно так же, как и во всех, работает от фотовспышки. Вот он. То есть, в принципе, два фонарика здесь. Это огромный плюс для такого телефона. А вообще этой кнопкой можно переназначить запуск любого приложения, можно назначить им, а также запуск фонарика или чего-то другого. То есть выходим в настройки, и здесь есть у нас умная кнопка, вот она. Нажимаю ее, и что мы видим? Одиночное нажатие. Начать аудиозапись, включить фонарик, снимка с экрана, в общем, множество. Можно назначить какое-то открыть приложение или стандартное. Можно двойное нажатие назначить, то есть точно так же можно открыть любое приложение или же какие-то функции. Начать аудиозапись, включить фонарик, снимок с экрана, запустить подводную камеру. Этой красной кнопкой можно работать как рацией, то есть можно ее назначить как кнопкой PTT, есть такая функция, и она будет работать как кнопка рации, то есть нажал, говоришь, отпустил, слушаешь. Если есть у товарища такой или наподобие телефон, который тоже есть функция PTT, можно с ним вместе настроить, установить специально есть программы Zolla или другие, которые работают как рация, и пользоваться. Пару слов по поводу мультимедиа этого смартфона. Звук у него просто обалдеть. Послушайте. Экран тут огромный. 6,7 дюйма. Почти 7-дюймовый экран. 120 Гц. Главное в лесу, друзья, это автономность. Когда ты находишься сам и идешь куда-то в лес, в какой-то поход, тебе нужен автономный телефон, с которым ты можешь спокойно пойти на неделю, даже на неделю или более недели спокойно в поход, и ты будешь знать, что твой телефон не разрядится и не сядет, и ты сможешь спокойно позвонить, сообщить своим близким и родителям какие-то новости, ну и что-то другое. Хочу еще вам показать, как он видит ночью. Вот, ну сейчас еще день на улице, поэтому сейчас я начну заниматься окнами, а потом уже, когда стемнею, покажу оставшиеся функции этого монстра. Есть. Обрываю. Опа. Так, все эти повырывать надо. Скобы, которые тут забивали. Так. И пообрезать все лишнее.
Все надо подготовить. Так. Тут, в принципе, уже они не нужны, тут она будет за счет пены держаться. С одной стороны кажется, что это ерунда окно помыть, а с другой стороны, друзья, нет. Надо растопить печку и потом ждать определенное время, покуда вода нагреется. Так. Потом еще надо сухой тряпкой, будет хорошо. А то стекла останутся грязные. Заляпана вот эта вот нижняя часть окна. Ага. Какое-то стекло непонятное. Так. Градусник отлепляем потихонечку. Опа. Надо занести в теплое. Приятно смотреть через те чистые стекла, а не через грязные. Ну, как-то так. Но я думаю, что идеально все равно не получится. Это в домашних условиях можно бы было чистой водой проточной мыть. А тут так не получится. Так. В принципе, это окно есть. Вроде. И как вы себе представляете, друзья, мне писали 10 раз, когда вы думаете вторые окна устанавливать? Так как же вы их установите, если на улице
Мороз 20 градусов. А вам надо окна мыть. Дома вымыть, вы хотите сказать. Покуда довезешь сюда, они будут такие же. Там по дороге слякоть, грязь где-то растаяла. То есть это все надо делать непосредственно перед установкой. Всю раму вынуть, которая хотя бы вот это вот снутри, что будет стоять. Тут то снаружи, что будет, потом можно будет вымыть со временем. А вот что будет внутри стоять, потом не вымоешь. Вот одного стекла нету. Тоже будет грязь попадать плохо. Надо сразу будет зашить целлофаном. Казалось бы, все просто, но не так оно все просто, как кажется. Так, ну, с этой стороны более-менее. Сейчас сразу вытру чистой тряпкой. А тут можно, в принципе, не вытирать, главное, со внутренней вытереть. Так, сейчас полосну чистой. Так. Ну, в принципе, если так уж говорить, по-хорошему, наверное, надо бы ее занести вовнутрь, чтобы она высохла. Ну, сейчас я оботру стекла чуть-чуть. И занесу, пусть сохнет внутри. А я пока пойду, надо резинки принести, найти, наклеить на то окно или на это. А это пусть сохнет. Ну и теперь надо по контуру все пройти, чтобы резинка прилипла хорошенько. Раз. Вот она, видите, черненькая идет вдоль всего окошка. И вот здесь вот она.
Есть. Приклеивается хорошо. Окно вымыл я неплохо. И обрезаю. То есть получается одна полосочка как раз, на одно окно хватает. Ну как раз то, что и надо. Сейчас посмотрю окошко, то если просохло, можно в принципе будет его выставлять и крепить. И будет две рамы. Загвоздка одна была лишь в том, что в ледяной воде при 20 градусах невозможно его вымыть, окно, нормально, чтобы потом состыковать. Вот здесь вот осталась бровочка. Когда снимали окно, тут или шпаклевка, или что-то такое. Вот ее нужно снять, потому что резинка не будет хорошо прижиматься. Нижняя. Сейчас я переверну. Вот она, бровочка. И сейчас ее тоже счешу. Стесать ее надо, так как она будет мешать. А эта сторона потом будет наружнее, с ней можно будет все, что хочешь сделать. Потом вытереть, затереть. Главное, чтобы внутренняя была чистенькая. Так, ну что, пробую поставить. Есть. Ну вот так вот это будет выглядеть. Вот они, видите, уже стоит два окошка. Вот здесь вот нету, здесь я забью целлофаном. Вот здесь
Уже оно хорошо сейчас придавится. Так. Отлично. Сейчас. Естественно, окна не идеально ровные. Так что как-то вот так получится. Так, подтягиваю. Есть. Подтянул. Сейчас принесу сверло. Сверло здесь просверлю. И посередине. На краях нормально будет, а посередине надо еще будет добавить. Так, ну что, тут посередине где-то, да? Сильно не буду подтягивать, потом обтяну все. Есть. Так. Еще раз примеряем. Что-то не очень хорошо, но село. Одному неудобно. Камыш. Вся эта.
Ну что, поехали. Очередной раз. Думал я, что будет чуть-чуть полегче. О, все, становится. Что может лопнуть. Так. Серединку. Есть. И вверх сюда. И тут. И тут сейчас подтяну. А здесь нужно будет пенопласт или что-то вставить и запенить. Или тут будет, ну тут все равно будет стеночка это ложиться. Вот, но все равно тут нужно будет запенить. Тоже. Пока я там с окном возился, печка почти перегорела. Ну-ка. Вот так вот надо. Есть. Так.
Есть один. И вот так второй. Все, отлично. И сюда сейчас вторую планочку. Есть. И сюда сейчас натяну. Все, и сейчас здесь протягиваю. И сюда. Так вот. И посередине. Обрубаю ее на пенечке вот тут вот раз, так вот. Есть, отлично. Три кручу. Уже видите, градусник я повесил. Самый основной градусник. Все. Видите как барабан натянул. Все-таки придется отпилить пару терок.
первого раза рассказать. Полосну руки. Надо что-то кушать, приготовить. Пусть нагреется. Тут тоже вода греется. Для технических нужд, как говорится. Посуду помыть, руки помыть и все остальное. Помою ее и почищу. Мое основное блюдо дома, я вам скажу тоже, друзья, это, в принципе, картошка и мясо. Взял я с собой кусочек сала. Такого вот, друзья. Сейчас его порежу кусочками такими и пожарю. И потом уже как пожарю, положу туда картошку. Сейчас его порежу кусками, посолю, поперчу. Или перца у меня, по-моему, нет, но есть приправа. Приправой. И почти уже будет готово, тогда уже буду ложить картошку туда. У Алексея тоже такая есть диета, я не знаю. Он кричал: я хищник. То есть это диета хищника, я так понял. Это свежее сало, поэтому я так посолю чуть побольше, так как оно свеженькое. Сыпануть сюда. Хочу сказать, что печка у меня еле, извините за выражение, горит, можно сказать, еле бздит. Вот. В домике 20 градусов. Не жарко, свежо, хорошо. Так, дровишек принес. Кинуть надо. Ну и пока греется печь. Опять мне писали, вроде я и показывал этот шнек, как говорится, рассказывал за него. Попросили мне опять показать его. И, как сказать, не рассказать, а поближе показать, что здесь за лезвие. Значит, лезвие здесь, друзья, с нержавейки. Вот, смотрите, два лезвия. Они острые, как, вот видите, такие ступенчатые они. Как не ступенчатые, а такими вот, как правильно сказать, я не знаю.
зубками такими они, видите, выборка такая сделана. Вот. Но что хочу сказать. Вот мне как кажется, они сильно близко сделаны вот центральной пике вот этой. Ну потому как если сильный мороз, вот оно вот это вот место забивается и прихватывается к этой пике, и приходится воду опускать несколько раз. Вот так вот опустишь, включишь, он и выбивает. Бывает такое дело. Но вообще мне нравится этот бур. Во-первых, он очень легкий. С собой брать, берешь его с собой нести, он практически ничего не важит. Я не знаю, ну может быть пустой он, середина здесь алюминиевая, вал сам квадратный. Весит здесь в основном вот эта вот ручка. А так он вообще ничего не весит. Ну, пластик сплошной. Я не знаю, может полкилограмма вес его. А с ручкой, наверное, килограмма 1,5, я не знаю. В общем, не важил я его. Ну, вот видите какие. Такие вот лезвия. Снутри они закручиваются. В общем, это все пластик. Вот только центральный пика вкрученная, металлическая нержавейка. И вот эти вот две тоже нержавейки. С нержавейки сделаны лезвия два. Вот такие. В общем, бурит отлично. Мне нравится. Кто-то говорил, ерунда писал. Но на вкус и цвет, как говорится, товарищей нет. Мне нравится. Другими я не пользовался. Может быть, есть и получше. Я спорить не буду. Ну, мне нравится. Я вам хочу сказать так. Ну, хочу еще на пару минут вернуться к телефону. Что еще хочу сказать? Вот я попользовался им. Я не знаю, сколько тут, буквально некоторое время. Что еще мне нравится в этом телефоне? То, что здесь есть NFC. То есть можно расплачиваться, как вы понимаете, не банковской картой, а просто-напросто телефоном в магазине. Это первое. Что еще? Значит, это то, что уже в нем есть 5G. То есть сейчас у нас 4G, 3G, 4G, здесь уже 5G связь. Вот. Далее, что здесь еще? Мощный фонарик, как я уже вам сказал, вот он светит он прекрасно. Отлично. И не один их, а здесь два. Ну и самое основное, конечно, здесь то, что здесь есть тепловизор. И то, что здесь есть, как говорится, такой мощный заряд батарей. То есть 20 тысяч ампер-часов. Ну это просто, друзья, сами понимаете, таких фишек. Но, естественно, и вес. Вес, друзья, им можно заниматься, как гантелей. Да. Но вообще такие телефоны, ими как пользуются? Ими пользуются специальный рюкзачок. В рюкзачок его бросил, чтобы в кармане носить. В кармане его невозможно носить. В кармане его невозможно носить. Ну а ну-ка, 600 грамм, 640 грамм носить в кармане. Больше полкилограмма, друзья. Нет. Его где-то или в рюкзаке положил. Звук здесь прекрасный, слышно его далеко. И в рюкзаке поехал. Конечно, в городе с ним ты не походишь. А вот в лес, путешествие, где-то на стройке, для военных людей, те, которые служат в армии, это незаменимая вещь. То есть где-то ты поехал, и ты можешь им пользоваться и как пауэрбанком, и держит он более 2 недель, если не месяц в режиме ожидания. Отличные фонарики, ну просто, ну и функциональный он какой, функциональность у него большая. Ну естественно 512 гигабайт, как я уже говорил, в нем памяти, считай
48 гигабайт оперативки, 16 плюс 32 можно добавить. Плюс то, что карта памяти здесь можно добавить еще 2 терабайта, так как оперативка здесь большая, и он спокойно будет работать. Ну и жесткий диск можно подключать к нему. Это тоже большой плюс. Ну и самый, наверное, пик этого телефона, это все-таки телевизионная камера тепловая. Сразу видно. Вот сразу на печку навел, и печка видно, она прям горит у тебя. Печка горячая, стены холодные. И вот подходишь, где вещи и где углы, где тянет, там все синим цветом видно. Там, где тянет вниз. Вот. Видите, вот дверь где, и вот вокруг двери где тянет. А вот с этой стороны, сейчас уже я вам покажу. Он вверху окна есть немножко. Ну и окна. И вот, пожалуйста, можно смотреть, где сквозняки. Ну, сквозняки в основном дверь. Видно дверь, низ синий весь. Так, положил я сальцо. Печка разгорелась, а дров сухих подбросил. Так, имеется в виду. Эх, уже красивенько. Уже, наверное, надо картошку сюда резать. Перевернуть и разрешить. Сало никогда не бывает жестким. Хотя бывает, если с хрящиной. Такой, что говорят, на сковородке прыгает. Так, режу картошку. Сейчас высыпаю. Плохо, конечно, что крышечки нет. Я колечками режу его. А, горячая ручка. Так, убрать эту, пока она не нужна. Можно сюда поставить, пока она не кипит случайно. Нет. Сейчас, покуда лучок дойдет, и будет картошка готова. Ну да. Ну, все-таки я хочу сказать, что этот телефон меня заинтриговал. Не знаю, как вас. Если есть какие-то вопросы, друзья, задавайте, я обязательно отвечу. Ну, берешь в руку и думаешь, вот это вещь, вот это да. Это просто аппарат. Монстр среди телефонов.
20 тысяч ампер-часов. Это все. Тепловизионный экран. 512 гигабайт памяти. Из них 48 гигабайт оперативной памяти. Wi-Fi. Wi-Fi, NFC, 5G. Это просто монстр, друзья. Это монстр. Так что, друзья, кто заинтересовался этим телефоном, пожалуйста, ссылка будет в первом Так что, друзья, кто заинтересовался этим телефоном, ссылка будет в первом комментарии под этим видео. Задавайте любые вопросы, на любые вопросы я отвечу. Ну а сейчас продолжаем и скоро садимся ужинать. По-моему, картошечка уже доходит. Надо посмотреть. Так. Чуть-чуть можно маслица плюхануть еще. Так что, друзья, аппарат обалденный. И если кто заинтересовался этим телефоном, Blackview Explorer 1 Pro, друзья, ссылка будет в первом комментарии под видео. Если есть или будут какие-то вопросы, задавайте, обязательно отвечу на все ваши вопросы. Есть у меня еще зеленый лучок. Сейчас я зеленого нарежу. Я тоже то люблю. Уже мелко не буду резать, такими средними. И присыплю картошечку. По-моему, уже готово. Ну все, картошечка остыла немножко. Можно и попробовать. Не знаю, что можно сказать. Обалдеть, это слово сюда не подходит. Это круче, чем обалдеть. Вот и пролетел день, друзья. Поужинал я, попил чайку. Разморило меня. В домике тепло, уютно. Слышно он, как трещат дровишки. И тянет меня на сон. Так что буду я ложиться. Спокойной ночи и вам. Все, до свидания, до завтра. А завтра у нас еще задача установить второе окно. Ну и если получится, на дорожку порыбачить. Все, друзья. Спокойной ночи. Пока. До завтра.